Здравствуйте, уважаемые земляки! Я обращаюсь к жителям восточной части Украины, потому что она мне ближе э, в смысле в том, что я сам родился там. Я уроженец города Зугреса, э, жил там, родился. Э, потом в 20 лет я поступил в городе Стаханове, коммуна... филиал Коммунарского горно-металлургического института, окончил этот институт. То есть э, земляки, поверьте мне, эта часть территории Украины, не только как территории, как земли, а вот как народа части Украины мне очень близка, потому что э, то, что сейчас творится в Украине, вы сами видите. Мы с вами сейчас стоим по разные стороны баррикад почему-то, а это не должно быть. Кто меня знает, моя фамилия Сухаревич, Владимир Николаевич. Я живу в городе Червонограде в настоящий момент и всю жизнь здесь прожил. За исключением тех периодов, когда я вот и, и был, находился в, в, в Донецкой и Луганской областях. Сегодня наступил очень важный для всей нашей Украины исторический момент. Мы должны спрятать топор войны, потому что то, ради чего мы оказались с вами по разные стороны баррикад, это не наша с вами вина, это вина той власти, которая к нам привела. Я не только хочу винить партию регионов. В этом виноваты все лидеры, которые руководили нашим государством, начиная с дня провозглашения независимости Украины. И если мы сегодня этого не поймем, мы, мы придем с, с вами просто к гражданской войне. А тогда уже топор войны невозможно будет спрятать. Поэтому я вас прошу, давайте подумаем, что мы делаем. Обращаюсь к тетушкам, ребята. Я понимаю еще этих ребят в погонах, которые выполняют приказы. Им хоть есть чем прикрыть свою совесть. Я выполнял приказ. А чем вы свою совесть прикроете? Что вы скажете своим сыновьям, дочерям, матерям? А что вы скажете тем матерям, которых вы поубивали уже в Киеве и дальше еще будет страдать? Ради чего? Да, мы идем, мы идем за идею. Мы идем с камнем, с палкой в лучшем случае а вы чем идете? Тетушки, будьте людьми. Ведь вам же жить в этой стране. Если мы, не дай Боже, проиграем, что будет с вами? Понятно, люди в погонах получат какое-то вознаграждение. А что вы получите? Сегодняшние деньги вы просто проедите, пропьете, потратите. Очень, очень скоро они у вас разойдутся. А что дальше? Как жить? Когда придет диктатор к власти, Места здесь не будет никому, кроме диктатора и его семьи. И потому я еще раз прошу вас, подумайте, давайте объединимся, давайте спрячем топор войны. Я с большим удовольствием с каждым из вас выпил бы 100 грамм, чем сейчас стоять на баррикадах друг против друга. Но завтра я уезжаю в Киев, и там встретимся. Как мы с вами встретимся, я не знаю, где мы встретимся, какая судьба нас ждет, никто этого не знает. Но лучше бы нам действительно с вами по 100 грамм выпить, чем браться за оружие. Я хочу обратиться еще раз вот, э, ко всем людям, которые меня знают в Донбассе. Друзья, я в эти годы, когда мы с вами учились в институте, вспоминаю всю свою жизнь как самые светлые годы. И неужели мы сейчас должны вот из-за каких-то хамов, паханов друг друга стрелять? Давайте подумаем. Подумаем, взывая вас к своей совести. Не верьте тому, что говорят, что на Западной Украине бендеровцы, националисты. Это неправда. Хотя в самом себе слово националист оно не несет ничего плохого. Это нормальные люди, которые борются за свою нацию. И сегодня на Майдане собрались, да, националисты, но это не, не, не те националисты, которых называют в России коричневой чумой. Нет. Это те националисты, которые за свою нацию борются. И среди этих националистов есть, конечно, да, преимущественно наверное, и украинцы. Но там есть и русские, и белорусы, которые уже погибли, и армяне, которые уже погибли за нацию украинскую, за украинскую державу, чтобы мы с вами жили в действительно свободной державе. И националист ⁇ это в первую очередь интернационалист, потому что он никогда не убивает брат-брата, он никогда не идет против своей совести. Я еще хочу сказать следующее. Я не состоял никогда никакой партии. Я человек нейтральный от политики, далекий от политики, можно даже сказать. Никогда не занимался. Моя жизнь прошла, кто меня знает, все, все, я, чисто. У меня гор, горный институт, горный техникум, горное училище. Я чистый горняк. И отец у меня был горняк. Потому у меня нет смысла агитировать вас за какую-то партию или еще за чего-то. Давайте мы просто сядем за, мир, за круглый стол. Но мы сядем, не политики, а мы с вами. Простой народ определимся, чего мы хотим, куда мы хотим идти. И никого не будем слушать. И тогда, я думаю, мы с вами сможем дойти до какого-то консенсуса и решить этот вопрос мирным путем. Люблю вас всех, целую, обнимаю и надеюсь, что здравый смысл победит.